судите строго, ведь автор молодой, а наши юные актеры не знали университетского строго. А наш рассказ будет вот, смешной. Откинь ты все свои невзгоды и посмотри на наши годы. На наш спектакль непростой. Тут муж с женой своей с семьей, границу из страны долой. Засобирались в Амстердам, но ведь мама... Ой, колокольчик. Все по порядку, смотрите сами, я мешать не буду. А, чуть не забыл. Наши собираются. Что ты несешь? А что? У нас 114 мешает, 115. Сосредоточься. Да вообще-то не одну мысль. Так бетона вырулю, а переживёшь. Я же от твоих попугаев ничего не скажу. А что с моими попугаями? Не, ну я ж не знал, что бетон еще и прыгает. Это же собака. Оп, тут собака Это же игуана мадридская. А мы и голодные в этой ситуации, жертвы пропаганды. Сейчас сколько? Семнадцать махнул аэропорт. В аэропорт не ходят поезда. Там малают суда другого рода. Но никогда, ты слышишь, зритель, никогда не знал спокойствия аэропорта с рода. Ой, мирская суета. Наши в аэропорту. Так, чемодан есть? Так, паспорт есть? А где Андрюша? Где Андрюша? в магазине была. А где мама? Тебя шукает. Без результата. А почему ты не сказал, где я? Нет, ну, я же не скажу, что я тебя за водкой послал. Мы же... Как волкашин. Мы же интеллигенция. что же, летят в такой же шумный город. Наши самолеты. самолёте. Фадик, лететь не боишься? Нет. В окно смотреть не боишься? Нет. О чем ты думаешь? О фотографии. Ромяна, мы проводили? я не один И что? Ну, мне вообще только казалось, что буду дивиться в окно, не вивчу я обманусь, Марьевна, А Фодика, ты же Мария Ивановна, Вадик, а меня любишь? Кем вы думали? В Амстердаме. Ну и наши поехали в отель звонить своей же маме. Наши в отеле. Так. Же, да брось ты. Мы же в Амстердаме. Это же страна лучшего сыра. красивейших тюльпанов. ну да что ж ты за человек кто такой? Наслаждайся. Мы же, мы же любим эту страну. О -о -о. Вот смотри, Андрюша. Мы же хотели Андрюшу выгулять. Ну вот три часа и он уже... На булоте красных гектарин Мать-то <свят> Ну, ни секунды не могут прожить в мире. Что ж за жизнь-то такая, сам не понимаю. Вот я вроде бы кто? <свят> гороховый. Шут. Гороховый. Шут, Гороховый, шел Гороховый. А у меня, может, миссия такая жизненная. Люблю я, может, свою работу. Шут я, Гороховый. Вот Смотрите, да, на них? Ругаются они, ссорятся. А мне тут смешно это все обставляю, да, импровизирую, рассказываю. Надоело. Лирики хочется. Пожи. Чуть-чуть. А вся жизнь им достается. А мне так, между не вас развлекать. Наши на в Амстердаме. Оно мне так нравится! А что видишь ты? Волосы черных лихтарей. А, а еще что? Андрея на волосах черных лихтарей. Ой, я Мэрию стеклянную вижу. Нам бы такую, да? Да все одно бы на Почему? Там их всегда так же намутят. Да что ж ты за человек-то такой? Наслаждайся видом на Амстердам. Ну я и наслаждаюсь видом на волосах черных лихтарей. Не мешайте, пожалуйста. Знаешь? Шу! Эй, шу! Да не нет шум! Да Шу! Да. Ведь он приходит лишь тогда, когда момент смешной. А я же ну, совсем забыл их мешать. И я... я смеяться вам, распыляться, рассказывать, да, поцеловались, в принципе, да? А где всем? Все! Надо вот представить оболтуса. Да, как бы, в принципе, статистический десятиклассник, который а вас возьмет вам сына. Сына, да, трога меня? Молчите там, а? Я поклониться вам хочу за то, за то, что вы посмотрели на нас, посмеялись, похлопали. Похлопали?